Привет! У меня есть вот такой вот подпись. И как вы думаете, сейчас мы его будем кликать. Это, мне кажется, ужасная сторона. Может, ты будешь на белой гитаре играть? Так как у нее совершенно нету звука. Не понял, кто разрешал. Так. Мне уже не понравился он, так как... Опа, вторая. Вот это вот и вот это вот вылезли, поэтому минус 2 балла из 10. А вот это, мне кажется, самая лучшая сторона в мире. Итак, мне минусы. Вылазит пупырка, не кликает. И просто вот они. Опа, просто. Вот, просто. Просто, ребят, подскажите, пожалуйста, напишите в комментариях, что надо делать. Потому что льдом я уже пробовала, мне ничего не помогло. Вот эту именно сторону я на 10 минут, даже на 25 минут заливала. И ничего не получилось. Пожалуйста, напишите мне. Кстати, оставлю свою инсту под этим видео. Обязательно должны подписаться. ТикТок, кстати, тоже. Вот. Не забудьте написать, что надо делать в таких случаях. И давайте посмотрим, сколько людей наберется, у кого такие же попытки. И я, кстати, его, ребята, вы не поверите, я так хоханулась, потому что я его заказала за 335 рублей. У меня девочки покупали из класса, покупали за 200 рублей. У них просто попыт идеальный. Я просто вот видела в магазине Подгузы у себя в Волгограде. Просто там такие попыты, мне его распаковали. Он просто безупречно кликал и с одной, и со второй стороны. И 229 рублей. Я свой купила за 335. Ну все, напишите, не забудьте подписаться на Инст, ТикТок и написать, что надо делать в таких случаях, кроме льда. Я еще вычитала, что надо в горячей воде, сегодня попробую.